Томик 2.8, вы спросите, наверное, что меня заставило резко снять такой шорт. В общем, вы ждете продолжения от Страуки. В прошлом видео я сказал, что без ремонта я уже не смогу ее запустить, потому что там она уже начала баг пилить. Сломался так сильно подшипник. То давайте так, подписывайтесь, ставьте лайки. И, наверное, в середине июня будет уже продолжение, потому что я думаю, что до середины июня я накоплю на ремонт. Спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.